Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю цыпочку на такую тему. Мужчина у вас на пороге. Давайте посмотрим, кто этот мужчина и с чем он идет в вашу жизнь. Загадайте, пожалуйста, на себя. Ни о ком думать не надо. Песочек все покажет сам. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Ух ты, а у вас два мужчины на пороге. Смотрите, тут два и тут два. Слон и какая-то птица. Красивая птица. Ну что ж, мои хорошие, возможно, да, действительно, это отсыпка общая, и у вас сразу два мужчины на пороге. А возможно, у кого-то отыграется один, а у кого-то отыграется второй. Сейчас я расскажу вам все, что показал песок, а вы уж там сами отталкиваетесь от своей ситуации. Два мужчины. Давайте начнем с того, кто слева. Кого вы прям совсем не ждете. Для вас это будет прям сюрприз, неожиданность и немножечко такое легкое головокружение. Этот мужчина, он с вами явно на расстоянии находится. И еще между вами какая-то акула плавает. Акула это, возможно, соперница, либо противница ваших отношений. Человек, который, может быть, в свое время разгрыз эту связь между вами. Да? Вот акула перекусила эту связь и сделала свое дело. Мужчина, с кем вы не виделись, так порядочно, да, может, несколько месяцев, а может быть, даже несколько лет. В прошлом у вас были чувства к этому мужчине, но все как-то было странно, мутно и непонятно. То есть, может быть, вы там пытались общаться, пытались встречаться, либо встречались, но вот как-то вот не туда и не сюда. Вроде и вместе, вроде и не вместе. И вот непонятно все было. Непонятно было, что он там думает, чувствует. И вы тоже не совсем до конца понимали, нужен вам этот мужчина, либо не нужен. Да, нравился, дотянуло. Но так, что прям влюбилась и забылась, такого точно не было. И мужчина такой, знаете, очень медленный был. Прям невероятно медленный. У него все как, знаете, как сопля тянулась. Очень медленно и очень растянуто. Вас, возможно, это напрягало, возможно, поэтому были такие мутные отношения. Он такой, знаете, вдумчивый, серьезный и основательный. Мужчина, который никогда не порит горячку, никогда не был замечен в каких-то таких спонтанных действиях. Но, тем не менее, он интересный, он симпатичный. Возможно, в то время, вы знали, да, что есть какая-то соперница, либо есть какая-то там женщина, которая на него глаз положила. А может быть, эта акула, это его, например, очень любящая и заботливая маман, да, которая там оберегала сыночку-корзиночку и искала ему какую-то прям супер идеальную принцессу, да, невесту, королевну, да, для сыночки-корзиночки, конечно, а как по-другому. Вот, что-то вас развело. В какой-то момент связь между вами, начала истончаться, а потом эта акула перекусила. Может быть, вы разъехались, да, вы в одну местность поехали, а он в другую. Может быть, он там по учебе, по работе куда-то съехал, поехал. Может, вы так поехали. Что-то случилось, что развело и разбросало вас прям очень далеко друг от друга. Вы с друг другом не общались. Вы что-то от него ждали. Он вам это что-то не давал. Например, вы ждали от него внимания, инициативы, попыток встретиться, да, каких-то таких вещей серьезных, которые женщине дают понять, что мужчина ее ценит, любит, заинтересован в ней. Этот мужчина такого не делал. Он просто ушел сам в себя. Может быть, какие-то там редкие моменты вы там могли переписываться. Вы у него там спрашивали, как дела. Он говорил, да работаю, там много дел. И вы такая, раз много дел, иди работай, да. Значит, я не буду с тобой общаться. Смысл мне с тобой поддерживать такие отношения. Мужчину показывают слоном. Причем слоном не абы каким, а слоном, который задрал хобот вверх. То есть у мужчины есть деньги.
Мужчина прям поднялся за это время, прям такой весь при деньгах, такая фигура, смотрите, большая, крупная, прям в шубу даже оделся, и на слоне сидит, и едет он в вашу сторону. Но мужчина потерял драгоценное время, понимаете, время, в которое вы могли бы в него влюбиться, да, он это время уже потерял, и ему как бы нужно заново все это восстанавливать, ну, отношения с вами, ухаживать, да, вот как-то вас заинтересовать, привлечь. Это тяжелый труд, кропотливый труд, но он готов. Он говорит, вот я добился, чего хотел, вот у меня слон, я в шубе, я красавчик, я все сделал, а теперь я могу уделить время, ну, женщине, которая мне всегда нравилась, либо женщина, в которую я был влюблен. Я не могу вам достоверно сказать, что у него там за чувства были в прошлом, но явно был очень серьезный интерес, потому что такой мужчина не стал бы тратить свое время на женщину, которая ему не интересна, которая ему не симпатична. То есть все-таки, да, какая-то искра, причем мощная, была у него в сердце. Но поскольку он, скорее всего, человек такой, знаете, материальный весь, до мозга костей, то, скорее всего, он так расставил приоритеты. Сначала я, значит, работаю, зарабатываю, создаю капитал, а потом уже я занимаюсь личной жизнью. Почему-то мне кажется, что было именно так. Либо эта акула его убедила, что нужно поступать именно так. Вот сначала заработай деньги, стань кем-то, да, сделай себе имя, а потом уже будешь там создавать семью. Но акула все-таки перекусила достаточно мощно. То, что она перекусила, больше даже на вас как-то легло. То есть у вас пошло разочарование в этом мужчине. И вы такая, ну нет, я напрашиваться не буду. Не хочешь, так и не надо. Да, что я тебе, да, пенсии буду ждать. Ну что за дела такие? И вы перестали о нем думать, может даже где-то его там заблокировали, стали жить свою жизнь. Но теперь он едет к вам. И мне вообще идет, что он начнет с какого-то сигнала. То есть это может быть сообщение, это может быть сообщение в соцсетях, это может быть даже звонок от него. Да, вот как-то так начнет. Сначала он будет прощупывать почву, а потом уже будет действовать. Ну, конечно, вы будете в шоке, что прошло столько времени, и на тебе тут объявился царь горы, нарисовался в шубе да на слоне. Да, он, кстати, начнет с того, что он начнет хвастаться, чего он добился за это время. Если честно, вам будет скучно. Вы скажете, ну, если бы ты про чувства мне начал говорить, ну окей, еще ладно, но зачем мне это все знать? Да зачем мне эта лишняя информация, как тебе тяжело было зарабатывать твои капиталы? И про шубу тем более неинтересно. Если бы он вам эту шубу дарил, ну да, вполне себе интересная тема для обсуждения. А так он сам в шубе и шубу вам не дает. Ну, либо пока не дает. Ну да, вам будет немножечко... Я вижу, что терзания будут. Как правильно поступить? Ответить, да, и начать общаться с ним, хотя бы узнать, да, что его сподвигло, да, на расставание, либо все-таки заблокировать раз и навсегда и больше никогда не общаться. Не знаю, что пересилит, но мужчина прям очень серьезно нацелен на вас, нацелен в вашу сторону. Тем более, еще раз говорю, в сегодняшнем дне ему есть что дать. Может быть, раньше он психовал, да, либо не мог с вами выстраивать отношения, потому что не хватало средств. И мужчина понимал, что я не могу красивую женщину повести в какую-нибудь там шарашку, да, в какую-нибудь там рюмочную. Надо вести ее в хороший ресторан, в хорошее там кафе, да, вот прям с именем, с сервисом. Там, дарить не ромашки, либо там какие-то полумертвые розы, а дарить именно там красивые, шикарные цветы. То есть, может быть, это повлияло. Может быть, то, что он такой материальный, повлияло, да, ему нужно было важно стать на ноги. То есть, причин может быть много, вы все разные, но вот вижу, что он сейчас созрел. У него все есть для того, чтобы за вами красиво и шикарно ухаживать, даже на расстоянии. Хотя вот мне кажется, что он решил даже и расстояние сократить. То есть, если вы даете добро и говорите, ой, я не против с тобой возобновить общение, то этот мужчина будет прилагать усилия для того, чтобы, ну, либо к вам приезжать, либо, может, вас как-то уговорить к нему приехать, там, купит билет, либо куда-то в нейтральную сторону вас пригласит, скажет, давай поедем там на отдых, например, я плачу. Вот, ну, как бы будет действовать, потому что у него планы, и планы очень серьезные на вас. И также я вижу, что если вы вдруг там, все-таки не захотите, то у него есть запасной план. Видите, один основной план и есть маленький запасной план. То есть он основательно подготовился. С одной стороны, это плюс молодец, но с другой стороны, извините, вот такое время ожидания, зачем это все нужно было? Сказал бы честно, что у меня сейчас нет денег. Может быть, вы сказали, ну и ладно, вместе заработаем.
А так вот просто слился, да, извините, идет слово слился. Вот, ну, как-то так мне идет, да. Мужчина вроде и со всех сторон положительный, в шубе на слоне, с этими планами со своими, но с другой стороны, ну, такое, да. Ну, опять же, если нравился очень сильно и чувства еще остались, то, скорее всего, вы примете. И если у вас уже другой человек в сердце, ну, скорее всего, пошлете и будете правы в научение, да, чтобы так больше с другими девочками не поступал. Так, второй мужчина, который на птицу похож. Ну, птица – это хороший знак. Это знак честного человека, сильного человека и красивого человека. И знаете, что интересно? Вот он, ваш образ, видите? Вот она, вы стоите, вы корпусом повернулись к птице. И даже башмаки, видите, ваша обувь носками смотрит на птицу. То есть, скорее всего, этот мужчина вам нравится. Либо вы считаете его симпатичным, а у кого-то отыграется, что вы уже влюбились в этого мужчину, смотрите на него мечтательным взглядом, а он такой порхает, да, туда-сюда и ничего не делает. Но, судя по знакам на песке, этот мужчина, который на птицу похож, он летит в вашу сторону. То есть это будут очень четкие и явные проявления от этого мужчины. То есть пригласит вас на свидание, куда-то вас повезет. Будет за вами очень трепетно и нежно ухаживать. Понимаете, это как начало романа здесь показано. Но единственное, конечно, вот в птице смущает то, что все-таки птица, она летает. Летает туда-сюда. Может быть, у мужчины род деятельности такой, что он должен куда-то уезжать, приезжать. Может быть, этот мужчина, он... ну, птицы, они часто бывают семейные. Да? Может, у него семья есть. Может быть, эта семья уже на грани развода. Ну, как бы все равно, по факту, он не свободен. Но, девочки, он вам точно нравится. И тот, кто вам нравится, он буквально вот в ближайшие несколько дней, недель точно к вам проявится. И это будет очень феерично, потому что вы в руках держите большую букву «В». Это ваша победа. Вы скажете: ой, я так мечтала, я так хотела, но надо же, он начал действовать. Да, вы посчитаете, что это ваша любовная победа. В принципе, так оно и есть. Этот мужчина покорен вами. Он думает о вас, он мечтает о вас. Он мечтает о времени, которое он может проводить с вами. И здесь не только про интимную связь, здесь еще и про душевную связь. Мне вот кажется, что вы как-то очень друг друга воспринимаете тепло и близко. То есть у вас похожие менталы, и вы по-энергетически как-то схожи, вам комфортно вместе. Даже если вы просто где-то в одном помещении вместе находитесь, вы от него тепло чувствуете, а он чувствует тепло от вас. То есть есть какие-то очень схожие черты. Хороший знак, тем более, если человек нравится по сердцу вам, букву «В» держите, корпусом повернулись, и ваши башмаки смотрят в его сторону. Я думаю, что вы не станете как-то там противничать, да, и не будете мужчину испытывать на прочность. Но явно согласитесь. Как у вас там дальше пойдет, я не могу сказать, да, потому что все-таки двух мужчин показали. Ну, я думаю, вы сами это скоро узнаете и уже будете свои выводы делать, и уже будете принимать свои решения. И еще вот мне идет, что вы сидите, а вам мужчина руку целует. Только я не могу сказать, какой из них. Вот этот, который на птицу похож, либо этот, который в шубе на слоне. Вот кто-то из них вам явно будет целовать руку. Это очень хороший знак. Это знак того, что мужчина влюблен, и что мужчина готов прям пойти на все ради любимой женщины. Ну, он стоит, вы сидите, ну так правильно, так и должно быть. Вот, будете очень и очень счастливы. Мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.